Более подробно про данную клавиатуру я рассказывал в своем предыдущем видео. Мне эта клавиатура очень понравилась. Напомню, это моя первая механика после обычной бюджетной серии мембранки. Здесь у нас клавиши намного чувствительнее, чем у обычной мембранки, а ход кнопок до срабатывания составляет всего порядка 2 мм. Не надо прожимать клавишу до упора для ее срабатывания, в отличие от обычных типичных мембранок. В результате все нажатия осуществляются четко, быстро, легко, но, к сожалению, шумно. Громкие щелчки — это главный, пожалуй, недостаток механических клавиатур. Но есть решение, можно самостоятельно смазать механизмы при желании, но лично меня этот звук не напрягает. Мне данные клавиатуры очень понравились, приятные ощущения при использовании их при наборе текста, а также очень удобно ими пользоваться во время игры. Могу порекомендовать к приобретению данной клавиатуры.